Гарпия – одна из самых мощных и устрашающих хищных птиц в мире. Это не миф, а реальный орел, обитающий в тропических лесах Центральной и Южной Америки. Ее размах крыльев достигает 2 метров, а рост – почти 1 метр. Но главное – это ее когти. Они по размеру сопоставимы с когтями гризли и могут легко разорвать добычу. В рацион гарпии входят обезьяны, ленивцы и даже мелкие олени. Она бесшумно охотится с деревьев, хватает жертву и уносит в гнездо, которое строит на высоте до 40 метров. Ее взгляд завораживает и пугает. В интернете ее фото часто принимают за фейк. Настолько нереально она выглядит. Но гарпия настоящая. И это одна из самых редких и впечатляющих птиц на планете.